У меня муж уже курильщик со стажем, плюс он шахтер. Это под землей, постоянно вдыхая пыль, вот эту угольную, и не только угольную. И, конечно же, это частые болезни, да, простуда, ОРВИ, ОРЗ, да, именно протекающая с кашлем таким продолжительным. И последнее время, буквально где-то с месяц назад, у него начался кашель такой, когда ложишься спать, и у него начинает как будто там откашливаться. Пропил неделю, и после недели я его спрашиваю, как ты себя чувствуешь? Да, то есть я начала замечать, что у него вот этого покашливания, то есть это покашливание именно было, когда он ложился, да, и спать уже. И вот в положении лежа у него начиналось. То есть он не болел, да, на тот момент, но у него вот это вот как остаточное покашливание, как будто бы он переболел, и вот как отходит мокрота, да. И он такой говорит, нет, слушай, нету кашля, и по утрам он вставал, тоже закашливался прям. И вот просто неделю приема вот этого продукта у него этот симптом ушел.